вообще. О, ебать его в рот, блядь. Остановил, Оля. Фу. Охуеть. Да надо пойти помочь, конечно.走一趟路岛，看见好酒的坚持。台湾免费配送7号路。Отдавших жизнь за других, Лазар подчеркнул, что евреи ценят и благодарят Россию за то, что память о Второй мировой войне священна. Добавлю, что Владимир Путин... Ой! Ой, что случилось? Я не знаю. Что-то нас резал. Ой-ой-ой. Ой, что делать? Ну, вроде живо.
Что такое? Разбил. Дебила. Bouquet. Call me and I could get it juice. I could tell you gone off the goose. Careful, mama, why would you stay? You talking to me like you new babe. You talking like you trying to do things. Got that pipe running like she Usain, baby. You made me drown in it, ooh, too shit. Normal că mă lovi. Și l-am și filmat, foarte bine. Как раз это первый официальный туроператор, он говорит о том, что как раз и ядерные силы страны и гарантируют эту безопасность, в том числе и туристам. Ну и вот еще Опа, в заключение, пожалуйста. Ой-ой-ой! Это лезет дура, блядь. Вот эта дура, ёб твою мать, это вот. Пизда, блядь, вот на этом черном, блядь, хуярит. Ну дура, блядь. А тот летит. Пизда, да-да.